Здравствуйте, друзья! Сегодня столкнулся с такой проблемой на Лада Гранте. Значит, заскрипело в левой подвеске что-то. Вроде стойка, непонятно. Либо стойка, либо рулевое. Но сейчас я расскажу, чего я сделал. Всего-навсего взял 5-кубовый шприц. И, значит, масло можно использовать веретенку, АТФ-ку, либо трансмиссионку. И вот, если вам видно, должно быть видно, вот поворотный кулак, шарнир, показываю отверткой. Вот он, пыльник. Его прокалываешь иголкой со шприцом, в котором масло, веретенка там, или АТФ-ка, или трансмиссионка можно. Но трансмиссионка густая. Если брать иголку побольше, вот, то, возможно, ее можно будет продавить. Значит, залил масло сюда, поворотный. А также сейчас сфокусируется. Вот он, опорный. Тоже под пыльник проколол, налил масло, и все скрипы ушли. Может быть, кому-то это видео станет полезным.